стучит, гремит в вашу жизнь, спешит. Что же спешит в вашу жизнь? Что-то новое, новый мужчина. Точно для вас. Мужчина достаточно обеспеченный, мужчина красивый, будет друг, о котором мечтали, и эта связь будет длительная. Ну вот здесь по вот этой карте у вас здесь, ну, хорошая сексуальная совместимость, я могу вам сказать. Дело в том, что в вашу жизнь вот просто врывается, видите, вот дверь открывается, просто врывается. Может быть, сейчас не происходит ничего, и вам кажется, что это какая-то сказка, что такое невозможно. Неожиданно, очень неожиданно мужчина ворвется в вашу жизнь. И по вот этим картам могу сказать, что это мужчина по судьбе. Может, вы сразу его и не примете, но